Вопрос, сколько можно уже спокойно смотреть, что происходит? Сколько можно быть просто баранами, которые гонят на убой? Я думаю, что достаточно все уже поняли, по крайней мере, я думаю, что сейчас должны понять, баранами будем, не будем, все равно будет не тот же результат, уничтожение. Поэтому же лучше, извините, бороться, чтобы э, быть живыми, чем э, опустив руки, быть убитыми. Так вот, наша с вами задача не, э, не революционными методами, которые очень ждут, знаете, очень ждут провокаторы, что кто-то будет делать идиотские вещи. Потому что тогда элементарно можно обвинить во всем что угодно, понимаете. Те методы, которые мы с вами применяем, они единственно верные и правильные распространение информации. Потому что большинство людей невежественны. Потому что их специально изолируют от настоящей информации и так далее. И естественно, что люди, не понимая... Вот скажите, сколько людей будут кормить своих детей продуктами ГМО, если не знают, что они будут, в принципе, убьет их, сделать здоровье, угробить здоровье и сделать так, что они станут стерильными. Ну сколько женщин сейчас здесь согласятся делать? Скажите, есть такие здесь? Но ну, здесь наверное нет, да? Но даже вот кто узнает об этом, нормальная мать будет кормить своих детей, если не есть возможность взять здоровый продукт. Я понимаю, когда ничего нет, остается только одно, да? Одно э, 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 ГМО-продукты. Там уже, так сказать, э, нет выбора. Но пока у нас еще выбор есть, пока еще далеко не все э, среди продуктов ГМО. Так вот, если мы будем наносить такие вещи, чтобы люди понимали, что это не просто мы, как говорится, лапшу на уши вешаем, которую и кушать нельзя, да, а что наоборот лапшу с ушей снимаем, то люди будут уже реагировать, они понимают, что кто-то заботится о них, потому что, что чего добились власти, начиная с, с, после революции, люди долго думали, что кто-то будет о них заботиться, правильно? и верили и так далее и все на них все плевали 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 и теперь люди ни во что не верят так мы не власти мы пытаемся просто помочь людям понять осознать самих себя и по крайней мере подняться самим с колен но именно, именно самое важное именно человеческий фактор что мы беспокоимся не о себе самих Поверьте, если бы я заботился о себе самому, или вы заботились, <laughs> каждый бы имел из вас, наверное, как по-идиотски, золотые унитазы, да? Если это кому-то ценность представляет. Для меня, например, это <laughs> не ценность, понимаете? Но мы же не для этого делаем дело. Мы делаем для того, что думаем не о себе, в первую очередь, а о том, что действительно, что происходит с нашей страной, с нашим народом и народами, проживающими в России, коренными именно. Потому что пятая колонна, которая существует в разных странах и в России, в том числе им плевать на жителей страны, им задача, их задача только что, сделать то, что им выгодно, нужно и так далее. Так вот, наша задача сделать так, чтобы пятая колонна, все ее действия свелись к нулю. И вот то, что мы с вами делаем, даже то, что реагирует эта пятая колонна на наши действия, говорит о том, что мы на правильном пути. Потому что существуют десятки других общественных организаций, которые и, и, и по численности больше, да, и которые финансирование имеют, у нас пока финансирования нет. Ничего, скоро заработаем, но если будет финансировать, чтобы это было более объемно и эффективно. Но, тем не менее, на них никто особо ничего не травлю не организует. Почему? Потому что они подконтролируемы и делают то, что нужно кое-кому. То же самое пятой колонны. Мы не делаем то, что нужно пятой колонны. Именно поэтому нужно быть готовым к провокациям. И если кто-то действительно не уверен в себе, считает, что он не готов и так далее, действительно лучше действительно сразу сказать, я не готов к этому и так далее. Но те, кто готов и кто действительно желает продолжать действовать, мы должны быть готовы к возможным провокациям. И самое главное, сохранить спокойствие. Помните, как раз он говорил, <laughs> спокойствие только в Так вот здесь, спокойствие – это то, что необходимо. И грамотные действия. Вот то, что стали знакомиться с Институцией России, там, правами граждан и так далее, очень хорошо, потому что очень часто действие обосновано на том, что нарушаются права, человек загоняет угол, нарушая все его права, он даже не понимает. И когда понимает, оказывается, что он сам себе наломал дров. Подписал то, чего не должен подписывать был. Согласился с тем, что не должен был соглашаться. Потому что он не знает, с чем он имеет право и может соглашаться, с чем не имеет. Что закона, что незаконно. А когда потом человек всовывает поднос, а вот ты подписался, согласился. Согласился, значит, ты виноват. Понимаете? То есть грамотность должна быть не только понимание всего, но и понимание того метров, которые могут применяться против нас. И когда эта грамотность будет, врагам будет очень сложно что-то сделать. Но это не значит, что они остановятся. Поэтому самое главное, многие вещи я могу защитить, но от невежества защитить невозможно. То есть, если кто-то подпишет, что он является так далее, и так далее, и так далее, его скажут, вас били? Нет, не били. Вам, так сказать, психопробные средства применяли? Не применяли. Вы же значит, вы согласны с этим и так далее. Значит, вы когда вы врете, тогда подписали и, когда... и все, и даже вас никто не будет расспрашивать правда или неправда. Вот к примеру.